Грудничок храпит во сне. Причины, что делать родителям. Грудничок храпит во сне. Причины, что делать родителям. Большинство родителей, услышав, что грудничок храпит во сне, начинает паниковать и торопиться показать свое чадо врачу. Практика показывает, что в большинстве случаев тревога мамы и папы оказывается совершенно беспочвенной. Тем не менее, разобраться в ситуации требуется притом самым настоятельным образом. Грудничок может начать храпеть с первого дня своей жизни. Симптомы храпа новорожденного. Многие груднички могут сопеть, хрюкать или похрапывать. Поскольку детский храп сильно отличается от взрослого, не все его идентифицируют. Часто его путают с сопением. Во втором случае речь не может идти о существенной патологии. Когда кроха сопит, он издает мягкий звук, в то время как при храпе дребезжащий, с легкими низкочастотными вибрациями. Храп малыша всегда очень беспокоит родителей. Грудничка обычно храпит первые месяцы жизни по причине некоторых особенностей строения носоглотки. Носовые ходы у него еще узкие, и малышу приходится прикладывать существенные усилия для того, чтобы втягивать воздух. Именно по этой причине даже во время кормления можно услышать сап новорожденного. Когда ребенок засыпает, сопение перерастает в храп и начинает пугать родителей. Причина храпа у младенца. Все причины, почему младенец иногда храпит, можно поделить на две большие группы – физиологические и патологические. Физиологические. Чаще всего кроха храпит по физиологическим причинам. Это происходит во сне и не сопровождается такими дополнительными симптомами, как насморк или повышение температуры тела. Храп возникает при вдохе в положении, лежа на спине. Это связано с тем, что небо у малыша слишком мягкое, из-за чего при сильном вдохе через нос начинает вибрировать. Детишки постарше, вплоть до 2-летнего возраста, храпят из-за того, что трахея и гортань сдавливаются находящиеся в районе 2-4 ребер вилочковой железы. Причина, почему может храпеть грудной ребенок, иногда кроется в недостаточной гигиене ротовой полости. Слизь накапливается, затем засыхает в носовом проходе, образуется корочка, и ребенку становится трудно дышать. Повышенный уровень сухости воздуха внутри помещения также способствует образованию корозд на слизистой оболочке носа. Патологические хуже, когда храп у грудничка во время сна обусловлен имеющимися патологиями. Чаще всего ребенок храпит по причине патологических изменений аденоидов или атрезии Хаан, снижения показателя проходимости носовой полости. Храпеть малыш может по разным причинам при аденоидах или патологических изменениях глоточных миндалин. Прохождение воздуха перекрывается, и дыхательный процесс затрудняется. В некоторых случаях ребенок храпит, если мать во время беременности перенесла инфекционные заболевания, у нее были тяжелые роды или вынашивание малыша происходило в неблагоприятной экологической обстановке. Атрезия Хаан представляет собой аномалию внутриутробного развития плода. Глотка зародыша на начальных месяцах вынашивания отделяется от носовой полости особой мембраной, которая при нормальном положении вещей потом рассасывается, оставляя Хааны внутренние ноздри, которые соединяют с глоткой ротовую полость. Если мембрана сохраняется, возникает атрезия, и новорожденный ребенок храпит. Развиться атрезия может под воздействием одной или нескольких следующих предпосылок: бронхит, пиелонефрит или сахарный диабет у матери, воздействие рентгеновского излучения, генетическая предрасположенность, инфекционные заболевания у матери во время вынашивания ребенка. Важно! В большинстве случаев при атрезии мембрана перерождается в костную ткань, в результате чего храп становится хроническим. Обнаружив, что новорожденный храпит во сне регулярно, стоит показать его врачу. Специалист обследует малыша и сможет сделать вывод, носит ли проблема патологический характер, и назначит адекватное лечение. Опасность храпа у новорожденных. Однозначного ответа на вопрос, почему все же младенец храпит, быть не может. Чаще всего у него забит носик, застряла сопля внутри, или пересохла слизистая. Чуть реже причиной оказывается лишний вес или определенные особенности физиологии. Только на последнем месте – гормональные сбои и патологии носоглотки. Храп ребенка – часто серьезный повод для беспокойства. Обнаружив, что новорожденный ребенок храпит, не стоит ждать, что через месяц другой проблема пройдет сама собой. Если не начать лечить малыша незамедлительно, она может усугубиться кислородным голоданием или апноэ.
Это может означать, что из-за нарушения носового дыхания кислород к головному мозгу во время сна поступает в недостаточном количестве. Если подобное положение вещей продолжается длительный срок, нарушается обмен веществ внутри клеток головного мозга, и его функции снижаются. Как результат, ребенок становится очень рассеянным, невнимательным, апатичным и вялым. Иногда у него могут наблюдаться признаки необъяснимой агрессии. В результате, если продолжать ничего не делать, разовьется энцефалопатия, поражение клеток головного мозга, носящее необратимый характер. Что касается апноэ, оно опасно тем, что дыхание у малыша во сне может не восстановиться вовсе, и он погибнет. Если отоларинголог не выявил патологии, но сильный храп продолжается, рекомендуется показать ребенка стоматологу-ортодонту. В данном случае обследовать придется не только горло, но и рот, возможно, проблема вызвана неправильным прикусом. Когда ребенок не может спокойно спать и свободно дышать, развивается гипоксия. Она не только провоцирует быструю утомляемость, сниженную активность и капризность, но и оказывает влияние на развитие жизненно важных систем и органов. Это может значить, что из-за храпа при наихудшем сценарии событий могут быть такие последствия, как проблемы со слухом, недержание мочи или задержка в общем развитии. Совет. Помимо основного лечения храпа, необходимо обязательно повысить иммунитет малыша и тщательно следить за тем, чтобы его носик был чистым. Что делать, когда грудничок храпит? Несмотря на то, что храп новорожденного – это в большинстве случаев норма, он требует особенного внимания. Первое, что требуется сделать – выявить причину. Для этого следует проконсультироваться не только с педиатром, но и с таким специалистом, как отоларинголог. Эффективное решение проблемы с дыханием заключается в устранении ее непосредственной причины. Любая терапия должна производиться по назначению специалиста и под его постоянным наблюдением. Самолечение в этом случае грозит серьезными последствиями. Если причина проблем с дыханием связана с возрастными особенностями организма маленького ребенка, вполне достаточно просто изменить позу, в которой засыпает малыш, перевернув его на живот или бок. Подсохшую корочку в носу, препятствующую дыханию, потребуется смазать вазелином или маслом при помощи ватного тампона или палочки. Это поможет ей отойти, что облегчит дыхательный процесс. Профилактика храпа у грудничков. Если храп у младенца не наблюдается, это отнюдь не означает, что родителям следует расслабиться. Чтобы ребенок нормально развивался и не столкнулся с затрудненным дыханием в обозримом будущем, следует его обезопасить и провести некоторые профилактические мероприятия. Речь идет о следующих процедурах и действиях: регулярная прочистка носовых полостей при помощи ватных жгутиков, можно, как вариант, пользоваться влажным аспиратором, использовать перед сном капли, суживающие сосуды, не чаще раза в сутки, время от времени увлажнять слизистую оболочку при помощи солевых растворов, следить за весом малыша, обеспечить ребенку полноценный отдых и сбалансированное питание, проводить с чадом регулярную физическую зарядку, часто гулять с ребенком на свежем воздухе, укладывать кроху спать исключительно в пижаме из качественной натуральной ткани, каждый день тщательно проветривать комнату малыша. Важно, чтобы еще больше снизить риск развития храпа новорожденных детей, укладывать в кроватку их следует на бок. Большое значение имеет спальное место ребенка, а также его корректное положение во время сна. В связи с этим малышу следует выбрать не слишком мягкий матрас в кроватку и удобную подушку. Допускается использовать специализированные позиционеры, с помощью которых будет намного проще обеспечить крохе корректное положение во время сна. Храп проще предотвратить, чем вылечить. Внимание! Ни в коем случае не допускается устанавливать в детской комнате сплит-системы. Отопительные радиаторы укрывать при помощи плотного одеяла, проветривать комнату, не допуская сквозняков. Знаменитый педиатр доктор Комаровский уверен, что детский храп – явление опасное и необычное. Несмотря на то, что причиной его развития может являться физиология, лучше все-таки перестраховаться и показать ребенка врачу. Обязательно соблюдать рекомендуемые профилактические меры. Видео